Я прочитала книгу Валерия Медведева «Баранкин будь человеком». Эта книга рассказывает о двух друзьях, школьниках, которые не любят учиться. Они захотели легкой жизни и стали превращаться в воробьев, бабочек, муравьев. Но пройдя множество испытаний, они понимают, что ничего прекраснее человеческой жизни нет на свете. Мне очень понравилась эта книга. У нее захватывающий сюжет. Сначала я думала, что этот Баранкин бестолковый мальчишка, а он оказался совсем неплохой. Вся его беда в том, что он очень ленивый, но вместе с тем он отличный друг. Самое интересное, что в кого бы ни превращались мальчишки, их поведение остается человеческим. Даже в моменты злости Юра Баранкин продолжает беспокоиться за своего друга Костю Малинина. И чем дальше читаешь книгу, тем больше нравятся ее герои. Потому что они смелые и, рискуя жизнью, приходят на помощь друг другу. Ребята благодаря собственной дружбе поняли, как трудно, но как здорово быть человеком. А это отрывок из книги. Я взглянул вверх и увидел толстую воробьиху, свесившуюся с соседней ветки. Это она называла нас своими сыночками. А почему вы молчите? Почему вы ничего не отвечаете своей мамочке? Ничего не понимаю, шепнул мне Костя. Почему она называет себя нашей мамочкой? А чего тут непонятного? Наверное, она приняла нас за своих птенцов. А мы что, похожи? Откуда я знаю? Почему вы прячетесь от своей мамочки? Продолжала щебетать воробьиха. А может, мы действительно похожи на ее сыновей? Может, и действительно. Этого еще не хватало. Извините, гражданка, мы ни от кого не прячемся, а вас мы вообще видим в первый раз. Это что еще за гражданка? Толстая воробьиха так разозлилась, что даже клюнула Костю Малинина в шею. Пришлось нам с Костей взять свои слова обратно и назвать воробьиху мамочкой. То-то мгновенно успокоилась воробьиха. А теперь, сыночки, летим учиться вить гнезда. Как учиться? Закричали мы с Костей в один голос. Книга Медведева добрая, веселая и поучительная. Эту книгу стоит прочесть.